Итак, всем снова привет, с вами снова я, Риша. И, И... Вода, сегодня мы будем снимать ну, что, на Симстри. Наконец-то мы снова сняли, будем снимать на сим Кстати, да, Вообще давно не снимали, вообще <свот> <я> ничего. <не хочу. свот> ну, Ой, простите. <свот> я расскажу про мою семью. Это, короче, ее семья. Только вот там дедушки не хватает, ну, ничего страшного. В нем четыре человека. О, моя бабушка Бабнеля. <свят> Потом мой папа Олег Ситников. Моя мама Елена Ситникова и Арина Ситникова. О, и я. Ну, сейчас я вам покажу мой дом. Он находится посередине из трех участков у моря. Из трех чего? Участков у моря. Mm -hmm. Вот эта комната Бабнели тут часики, такая кроватка, Фризанты, Теле, ровный телевизор, ровный, цветы, растения, кофе. Лада. Тут сетик, качалка, в шапке смерти. Да. Он сейчас наклонил голову и просто как будто на нем мешок висит. Ладно, давай все-таки ты будешь. И рядом, и рядом, с ним стоит чувак с коровой. Он говорит, да что у вас все шапки какие-то странные. Вот. Давай ты все-таки будешь комментировать. давай все-таки будешь комментировать то, что я рассказываю. Не хочу, хочу тоже сказать. Вот и тут такая лампа стоит, как на кофейном столике. А Дальше еще. Надо еще одни часики, э -э свет, комод, зеркало, <свеч> э -э картина потом. Потом, кни... okay. потом книжная полка, потом у нас. Э, потом у нас еще. Получается. Получается у нас еще. Цвет столы, компьютер, как всегда. Дальше коридорчик, потом такая. Кто такой неряха? Почему не убрать за собой тарелки? Убрать, убрать убрать. Вот я такой стол. Четыре и буду делать с вами уроки. А, со мной? Да. Есть вот тут такой телефон, разрывчик. И вот так вот это все очень красиво. И Такая... Там делать, мусорка, потом дальше такой входная дверь. Вот такая красивая большая тройная. Вот коридор. А это ты без дополнений? Да. Спортзал. в нем стоит телевизор, как я помню, или нет? Угу. А зачем я сделал еще один спортзал на втором этаже? Ну ладно. <свят> вот туалет. <свят> а вот гостиная. <свят> Посмотрите. Поднимаемся на второй этаж. Вот, опять же, как? Хорошо, а еще нажми кнопку «тап». Что значит «тап»? Ну, нажми кнопку «тап». Она под «ес». Yes". Знаешь, где «ес»? Yes"? Ну, не «ес», yes", а «эскейт». Я его «ес» yes назвала. Которая... Где, знаешь, она... Е такая, как русская... В левом верхнем углу. углу. Да. А под ее. Да. И подъем вот эта кнопка тап. Там две стрелочки туда и обратно. Нажала. И что у тебя делать? У меня удалилась люстра. О, я поняла! А у тебя не удалилась, просто снова нажми тап, и у тебя вернется это все. Класс. Класс. И ты можешь прям таким образом с тапом показывать всю комнату. Так даже круче. Не, ну вот у нас. Блин, родители, что вы не заправляете постель, а? Да. Не Нель, иди заправляй постель. Застелить постель. Застелить да. постель. Нет. Вот, как бы два кабинета. О, тут бабочки летают. Вот терраса такая. Блин, да чё вы не заправляете постель? Застелить постель, застелить постель. Вот. Uh -huh. Ту, это комната Ариши, то есть меня. Ариша, ты была и нет? чего в Ты была нет? Ариш? Я нет. Почему? Вот как бы у нас вот не налюбирается я хочу чтобы все ходили на работу а то у нас а то у нас они бездельничают так это кто у нас Елена Ситникова так найти работу ой Елена Ситникова найти работу Иди ищи работу. Такая закрыла, открыла заново не знаю. Так охрана порядка, журналистка, политика, бизнес, наука, охрана порядка, журналистика. Так Олег Ситников, угу. ты иди у нас и найти работу. Кстати, начнем у Нинель Характера. Характер, Нинель? да, у Бабнели характеры. Добрая, безнадежный романтик, бережливая, дружелюбная счастливица. У Олега лежебока, храбрый шутник, добрый компьютерный. Охранный? Да. Так, охрана порядка, милиция. Ну, точно не шутник. шутник, добрый компьютерный гений. Елена Синькова любит природу, добрая, безнадежная романтика, риска, дружелюбная. Знаешь, такой коленнистка? Нет. Тогда <с> да что ты -то Не знаю. Я, у меня характер храбрый, спортсменка и счастливица. Ну вот. Это не прям уж такой сильно положительный характер. Но он неотрицательный и не положительный. А, вот здесь у нас такая клевая штука. Кстати, или я использовала не делала? Нет, не делала. Вот, по смотри. Я одна дома. А, ясно. Ненань Морозова, тебе тоже надо это найти работу. Так что иди вниз. Я а фамилия. Морозова. А почему? Потому что у него фамилия Морозова. Найти работу. <свист> вот Бабнелли сейчас будет искать себе работу. Разве все работу строить? Да Даже спорт, охрана порядка, политика, медицина, <свист> журналистика. Так, а те, так, давайте мы включим звук, а то настройка. Звук. Ок. Ок. Так, кто там? не, не надо. Так, что вообще ты? Мне кажется, ничего делать не надо. А, класс. Естественная нужда. Так, ты хочешь в туалет и скоро а, за. И что, только заполнить дневник. Так, не леди в туалет. Воспользоваться. Так, потом ты пойдешь есть. Возьмешься что-нибудь поесть. А чё это как? А да, точно. Я забыла. Так, Вз... взять обед. Осенний салат, пожалуй. Так, Бо... гигиена плохая, да? Ну иди вымыться до да чисто, принять ванну и почистить зубы потом. У тебя плохая бодрость, потом пойдешь подремишь немножко. Выключишь. Так, это сук. сук А, ну и пойдешь потом. По... Так, разрешение. Ну и поупражняться. Упражняться. И проснется По навык, хорошо. Ах, так. Она уж успела, хотя я их создала да, всего-то да. всего в четверг. И у меня и у меня Бабнели уже знакомы. Я, я сама она уже знакома с Торнотом, с, ле, с Лейтон, с Эрин, с цикло ноль, Н три кл ноль д циклон три клод. Такая мозг. Выключить. Это что? Это... Так, Олег, когда, кстати, ей пора на работу во, во вторник. Так, Олег, ты тоже пока иди накачивать мускулы. Ой, что это за смех? Это вы где такой смех?

Нет. А, она уже пришла. Короче, вот я, она пришла домой, и я, по-моему, что-то хочу. Да, я хочу спать и есть. Ну, я хочу есть и себе приготовить что-нибудь поесть. Открыть. Это на ты. Я к тебе приду. Ты, мы возьмем планшет и снимем, как мы создали себя и вместе играем. Давай. Ты будешь делать, ты будешь, значит, играть, и я буду говорить, что я хочу сделать, и что мы Ладно. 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 Угу. Так. сделать домашнее задание. Вот, иди садись. Хватит, все, хватит. Хватит играть на компьютере. Этот... Это что-то починил или какой-то навык повысил, да? Фу, ле, не, не. Нет. Что? Так, а у тебя какие? Получить а -а -а -а. навык писательства. Ну. Окей, иди получай навык писательства. Лена, это где? Лена, Лена, Лена. Так. Называй ее Мама. Так, найти работу, играть шан... писать. Учиться писать книги, начать... Да, к... Учать. И, моего брата. Учиться И Олег. А думала, не нужна. То же самое. Так. Разгонять, болтать, разгонять, играть, играть, игры, писать, начать учиться писать, начать научно-фантастический роман, начать учиться писать книги. <свят> Все. Аба какое желание? Да и у тебя получить на он? Да че вы все такие? Все. Здесь еще один писать, учиться писать книги. Кстати, а ты где у нас? Алиса, будь ты потом они научат ой, напишут, потому что фантастический роман. Я люблю фантастику. Понедельник у нас какое число? А, у меня что тут горит. Сегодня 23 значит, понедельник будет 24 Кстати, 27 в четверг у Саши день рождения. Саша, Стюбер. Точно! Как я могла забыть? Я я Я тоже. Может быть, даже и напиши письмо. Я отправлю? Я узнал, как. Я в я, я пишу в пишу Бабнели, иди делай тебе нужно. Хватит смотреть, иди хватит Летчица, информация Наиграть, писать научно-фантастический роман. А, а назови его вперед в будущее, не назад, а вперед. Хорошо. Только так. с большой буквы, только с большой буквы вперед. В будущее. Напиши грамотно. Вперед в будущее. В. на конце. Э, в, в вперед в будущее. Будущее. Окей. Так, и что она сейчас нам будет писать? Интересно, надо посмотреть. знаешь, что я пишу на субботе? Может вопрос, знаешь, ли слово вызвать слезы? Я не заметно пишу. А чем разводит любовь? Ей Елена делает первые шаги по стрезе писать. А может скорее напишу книгу, которая сядет весь мир. Хорошо. Так, да, кстати, <связь> у меня девочка села на уроки, а то я волнуюсь. Ты сделала уроки уже, да? Так. Так, устроить вечеринку. Я хочу, чтобы она устроила вечеринку. Да. Выложи его обязательно, я проверю. А ты после этого ахинатора уже ничего не выкладывала? Нет. Ой, я, кстати, в лайн заходила сегодня. Лай. Ничего. А, нет, что там Мария Май Мария, Я вас, официальный костюм. Алиса, кстати, я тебе всяких штук на отправляла в лайн, видела? Я хочу, Алиса, чтобы ты сейчас зашла в лайн. Спасибо, Елена, что ты улучшаешь навык писательства до второго уровня. <laughs> так, потом, так, Елена, ты сходишь у нас в магазин книжек. отстаньте. Так, так, где магазин? А вот. Покупать а, книги. Где там первый гость? Да не, очень. О, о, Наташка сегодня может 27 да, серию. все, с вами была Ариша в следующем видео мы будем снимать скорее всего на не на Sims 3 а мы как бы снимем как короче мы еще подумаем на этом все, с вами была Ариша до новых встреч и лада. пока-пока